Любовь Воронкова. Радости. Ребята сидели на бревнышках под березами и разговаривали. А у меня радость, сказала Ленка. У меня новое лето. Смотрите, какая блестящая. И она показала новую ленту в косе. А у меня тоже радость, сказала Таня. Мне цветные карандаши купили. Целая коробка. Подумаешь, радости, сказал Петя Петухов. У меня вот удочка есть. Сколько хочешь, рыбы наловлю. А что там, карандаши какие-то. И спишутся, и все. Тут и Демушке захотелось похвалиться. А у меня розовая рубашка. Вот она, сказал Демушка. И растопырил руки, чтобы все видели. Какая у него красивая рубашка. Только Ваня слушал и ничего не говорил. А у Ванюшки даже никакой, хоть бы маленькой радостеньки нет, сказала Ленка. Сидит и молчит. Нет, есть, сказал Ваня. Я цветы видел. Все наперебой стали спрашивать. Какие цветы? Где? В лесу увидел. На поляне, когда я заблудился, уже вечер, кругом темно, а цветы стоят белые и как будто светятся. Ребята засмеялись. Мало ли в лесу цветов, тоже радость нашел. А еще один раз зимой крыши видел. Значит, летом так вообще не видишь. Вижу, только зимой на крышах был снег. И солнце светило. С одной стороны крыша синяя, а с другой розовая. И вся блестит. Вот еще, сказала Ленка. Как будто мы снег на крыше не видели. А то, что он был синий да розовый, это ты выдумал. Он просто так, сказала Петя Петухов. Он нарочно. Может, у тебя еще какие-нибудь радости есть? Спросила Таня. Есть, ответил Ваня. Еще я видел серебряных рыбок. Тёмушка вскочил. Где? Настоящих серебряных? Петя Петухов вскочил. В пруду? В речке? В луже. Тут все так повалились со смеху. А Петя Петухов проворчал. Я так и знал. Он же все нарочно. Нет, не нарочно. После дождя под яблоней была лужа. Голубая. А в нее солнце светило, и ветер был. Вода дрожала, а в ней серебряные рыбки играли. Вот болтун, сказала Ленка. Никакой у него радости нет, так он и придумывает. А Ленка смеялась, а Таня сказала задумчиво. А может, у него этих радостей побольше, чем у нас? Ведь он их где хочешь найдет.